Olá, combatentes do canal Esta Guerra. No vídeo de hoje, o Dr. Rodolfo Laterzi e eu, junto com a doutora Bárbara Kuznetsova, nossa tradutora, vamos entrevistar um soldado russo que lutou na Ucrânia. Por uma questão de segurança, ele não pode mostrar o rosto e se utilizou de um pseudônimo. Mas as revelações que ele fez sobre a guerra são avassaladoras, e é o que vocês vão ver no vídeo a seguir. Acompanhe conosco. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Sua participação é muito importante para nós brasileiros compreendermos a realidade deste conflito. Você foi ferido desde a última vez que deu sua entrevista para nosso público, nossa comunidade no Brasil. Como você está agora? Como foi seu ferimento? Денис, мы еще раз хотим вас поблагодарить за то, что вы принимаете уже второе наше приглашение и согласны поделиться своим опытом, потому что это для нас и для нашей аудитории очень важно. Таким образом, мы можем лучше понять этого конфликта и то, как все происходит. И мы знаем, что вы в момент были ранены. Скажите, пожалуйста, как вы себя чувствуете? Что это было за ранение? Ну, сейчас я полностью уже восстановился, хотя врачи говорят, что отголоски ранения проявят себя с течением времени, ну, то есть уже когда, лет 40, там, 50. Вот, а так, у меня было легкое ранение, мне повезло, получается, большой агродрон, как Баба-Яга в простонародье военных, сбросил противотанковую мину на блиндаж, вот. Меня засыпало, получается, я получил черепно-мозговую травму, сотрясение мозга, акубротравму. Это травма вследствие повышенного давления внутри головы. Вот. И вследствие акубротравмы у меня был разрыв барабанных перепонок на обоих ушах. Вот. Но в итоге меня в этот же день эвакуировали, получается, до центра Луганска. С центра Луганска уже на военном вертолете. Меня доставили уже в Россию. Вот, там провели, получается, первый осмотр, распределение очереди на дальнейшую эвакуацию. Ну и в дальнейшем, там, может быть, дня через 3-4, так как я был в самой последней очереди. Вот, потому что легкое ранение. Но в то же время оно требовало, так сказать, медикаментозного лечения. Меня эвакуировали уже в дальнейшем в Подмосковье. Проходить лечение e dальнейшую reabilitação. Bom, agora sinto-me já bem melhor, dizer que já me recuperei, mas os médicos dizem que daqui a algum tempo, sei lá, na idade de 40, 50 anos, possivelmente vou sentir alguma coisa, algumas reminiscências desse ferimento, mas não sei, agora me sinto bem. E o meu ferimento não foi grave, eu tive sorte, foi bastante leve. Foi um grande drone, que nós chamamos Baba-Yaga, que deixou cair em mim uma bomba contra tanques muito grande. E então eu ficava na blindagem que ficou toda aterrada e tive comoção cerebral, uma trauma cerebral, mas não muito grave. Mas o pior de tudo foi a ruptura do tímpano. E eu fui ferido e depois me evacuaram para o lugar que está no território da Rússia. Algum tempo, alguns dias, fiquei lá, porque esperava a minha vez para a evacuação já para Moscou, para a região de Moscou. E como o meu ferimento foi o menos grave de todos, eu fui o último. E, enfim, me conseguiram evacuar até a região de Moscou, Podmoskovia, onde fiquei no hospital e passei um tratamento medicamentoso. E, enfim, agora já estou bem melhor. Felizmente, ficamos muito felizes com isso. Né? O mais importante sempre é toda a vida se salvaguardar num conflito tão forte, tão fratricida.
E outra pergunta, qual a sua especialidade em que você atua? Infantaria, artilharia, reconhecimento? Qual? Мы, конечно, в первую очередь хотим сказать, мы очень счастливы, что вы выжили, что так сложилось. Действительно, огромное счастье. И в таких конфликтах выжить – это просто действительно огромная удача. А какой ваш род войск? Пехота, артиллерия, разведка? Ну, получается, пехота. Нас летом, получается, передвинули уже на новые позиции. Это уже была Харьковская область. Вот, и там мы столкнулись с тяжелыми условиями. Получается, наша задача была, как пехота, закрепиться на отбитых позициях. То есть там вот-вот только-только штурмовые подразделения освободили, получается, лесополки. И вот нам надо было туда зайти и закрепиться, и удерживать эти позиции. Вот, то есть непосредственно прямо вот на работа на передке. Bom, no verão mudamos a nossa localização para a região de Kharkov e era a região que acabaram de tomar. Então estávamos bem na linha da frente e as condições eram muito difíceis porque essas posições eram recém-conquistadas, então a nossa tarefa era fixarmos naquele lugar que tinha é uma zona florestal com vegetação muito densa e isso também provocou algumas dificuldades. Perfeito. Farinazzi. Não, eu vou só fazer uma pergunta rápida aqui para ele. Eu queria saber se ele teve contato com prisioneiros ucranianos, né? E se ele teve contato, se ele chegou o que ele sentiu? Como é que ele está vendo? Como é que ele vê hoje o exército ucraniano, a moral ucraniana, enfim, como é que se ele percebe como os ucranianos estão vendo a guerra, doutora Bárbara? Bom, oi, desculpe, eu comecei a traduzir de português para português. Денис, вы за это время успели как-то столкнуться с украинскими пленными? И если да, то ваши впечатления, вот как они сейчас видят войну? Каково моральное состояние украинской армии? Есть ли у вас какой-то опыт в этом? Ну, на наше направление, где я непосредственно стоял, у нас в пленах было очень мало, и даже если они были, это были мобилизованные военнослужащие, получается, вооруженных сил Украины. Вот, потому что в основном только они сдаются, вот, как бы они не заинтересованы, так сказать, противостоять нашим силам. Вот. В нашей среде, так сказать, их называют буфифицированными. То есть это тот простой люд, который хватает на улицах Украины, сажают в автобусы и везут, получается, в самое горнило этой войны. Вот. Но таких пленных мало, потому что на нашем направлении там в основном сидели наемники, вот, и, получается, идейные солдаты Украины, которые до последнего, так сказать, боеприпасы не переставали сопротивляться. А потом они типа сдавались, но их уже никто в плен не брал, потому что 5 минут назад он до последнего патрона отстреливался и клал там наших штурмовых ребят из подразделения штурма. Вот. А потом он сдается, типа белый пушистый. Вот. Ну если командование там говорило взять пару языков, то брали. Вот. Но обычно идейных и те, кто до конца сражается, и тем более наемников, в основном не берут в плен. Особенно наемников, потому что наши ребята понимают, что они приехали сюда с одной целью. Вот, это именно наше уничтожение. То есть они не бьются там за какую-то свободу Украины и так далее. Они приехали сюда зарабатывать деньги, так сказать, поучаствовать в каком-то сафари на русских. Вот и все. Bom, na minha região, onde eu estava e estou, tem poucos prisioneiros, porque na sua maioria são mercenários e
ucranianos quer dizer convictos. E aqueles poucos prisioneiros que nós temos são principalmente os mobilizados. Então, aquelas pessoas simples que que pegam na rua, botam no ônibus e logo levam para o centro de todos os acontecimentos. Pessoas que há alguns dias estavam vivendo a sua vida pacífica normal. E nós chamamos essa categoria de pessoas como pacificados. Eles não têm nenhumas convicções, eles não querem nada, eles rendem-se muito rapidamente. E essas pessoas, sim, nós deixamos eles renderem. Mas quando são mercenários ou ucranianos que combatem já com certas ideias, geralmente eles rendem-se só no último momento. Eles podem combater até a última bala. E rendem-se principalmente só quando não tem outra solução. E nós geralmente deixamos eles morrerem, porque eles, sobretudo mercenários, porque nós sabemos que eles estão lá não para combater para a vitória da Ucrânia, para a liberdade da Ucrânia. O único objetivo deles, dos mercenários estrangeiros, o único objetivo deles é ganhar dinheiro e aniquilar a nós. É como se fosse safarem os russos. Então, eles vêm para isso. E nós respondemos tal como eles merecem. E então, eles combatem até a última bala e depois, de repente, ficam todos pacíficos e todos bonzinhos. Assim não pode. Mas, quando são simples ucranianos, claro que é outra coisa. Muito obrigado. Perfeito. Importante testemunho. Poderia nos falar, na visão pessoal dele, sobre a importância dos drones de diferentes tipos nos combates na Ucrânia? А какое ваше собственное мнение по поводу роли дронов, различной модификации вот в этих боевых действиях? Ну, дроны и любые их аналоги сейчас в зоне проведения, получается, боевых действий имеют самую важную степень. То есть они прям передовое вооружение. Сейчас вся война идет дронами. То есть они убивают живую силу, они выбивают технику, они выбивают укрытия, они подрывают снабжение, они работают по эвакуационным командам, они производят разведку. Короче, все. Вот начиная с 24 года война полностью поменялась и стала на рельсы дронов. То есть даже штурмовые подразделения могут не дойти до точки соприкосновения, потому что их просто поливают дронами. Сейчас, если раньше там до 24 года FPV, одноразовые, которые суицидники, в основном работали по технике. Вот. На солдат было как-то вроде как не принято использовать их. То сейчас на одного солдата там 3, 4, 5 FPV, чтобы его просто убить, это вообще норма. И за счет дронов война стала более летальной. Вот. То есть, скорее получение ранения от FPV-дрона, это, скорее всего, летальное будет ранение. Вот, потому что он влетает прямо вот почти в тебя, либо прям рядом. Ты получаешь ранение, уже несовместимое с жизнью. Поэтому я считаю, что наращивание количества дронов в этой войне очень необходимо. Вот. Сейчас, насколько я знаю, у врага, так сказать, дела обстоят намного лучше, чем у нас. Хотя на некоторых участках фронта у нас уже идет паритет, а на некоторых даже уже и преимущество есть. Вот. Bom, desde 2024 o caráter da guerra mudou totalmente, porque agora
drone, podemos dizer que drone de todas as modificações, de todos os tipos, é um armamento fundamental para a guerra de hoje. E se, por exemplo, antes de 2024 não era normal, quer dizer, não era típico usar drones contra a força viva, contra soldados. Geralmente os drones serão usados contra a técnica militar, não contra a força viva. Agora é outra coisa. Por um soldado, contra um soldado tem cerca de 4, 5 drones FPV. E daí podemos dizer que os ferimentos que os soldados podem receber do drone FPV, geralmente esses ferimentos são letais. E dessa maneira os combates ficam muito mais perigosos para os soldados do que era antes de 2024. Drones realizam todas as tarefas. Drones são usados contra a força viva, contra os soldados. Eles usados contra as cadeias de abastecimento, usados contra equipamento, drones de reconhecimento. Então, podemos dizer que drones se usam para tudo. Agora, podemos dizer que aumentar a quantidade de drones é uma condição super fundamental para a vitória na guerra. E posso dizer que em certos trechos da frente, os ucranianos têm mais drones do que nós, mas em outros já podemos dizer que temos paridade ou até temos mais do que eles. Mas, enfim, o mais importante é que agora sem drone, essa guerra não pode continuar sem drone. Já isso é algo, assim, uma condição prévia para poder continuar. Я бы еще хотел дополнить то, что дроны очень сильно сейчас модифицируют. Вот, например, со стороны, получается, оппонента, дроны, так сказать, которые с боеприпасами летят, ну там с гранатами, с вогами, на них накатывают программу искусственного интеллекта, который сам ищет военнослужащих, ну, врага, так сказать, и сам уже знает, когда чего скидывать. И это прям очень сложно от них прятаться. А, например, с нашей стороны у нас дроны уже на оптоволокне летают, FPV, то есть они не подвержены системам РЭП, то есть их нельзя заглушить. То есть прям за ними провод этот оптоволокон и тянется прям там 1-2 километра, то есть можно прям все тылы выбивать ими. Довольно успешно сейчас работают. Bom, e queria também acrescentar que os drones agora, atualmente, esses drones de hoje em dia, eles são muito modificados totalmente. Por exemplo, nos drones ucranianos, os drones ucranianos já têm programações de inteligência artificial que permitem que eles, já o drone próprio sabe como procurar os soldados. E, sobretudo, estou falando dos drones que já com munições. Então, ele já sabe como procurar os soldados e como onde usar as munições, então, o drone é autossuficiente. E esconder-se dos drones assim é muito complicado. E quanto aos nossos drones, já funcionam com fibra óptica e desse jeito são completamente completamente possível identificar esses drones. Isso também é importante. Então, tecnologias avançadas já se usam muito. Rodolfo, deixa eu fazer a próxima. Eu queria fazer um elogio para ele. Doutora Vávora, eu queria só que a senhora elogiasse, tá? Dizesse, olha, nós estamos gostando muito, está sendo rico de aprendizado, tá? Antes da pergunta, está sendo rico de aprendizado. O que está gostando muito da entrevista dele. E se ele pode dizer se, por exemplo, eles viram remanescentes aí do Batalhão Azov, enfim, essas organizações nazistas que lutam na Ucrânia, se eles chegaram a tomar contato com essas unidades. Mas elogio o trabalho dele, está maravilhoso.
Спасибо большое, все, что вы рассказываете, очень интересно. Ну вот я еще хотела спросить, были ли у вас какие-то контакты именно с этими идейными батальонами фашистскими, такими как батальон Азов? Случалось ли вам вступать с ними в какой-то контакт? Да, на нашем направлении, получается, нас батальон Кракен стоял. Вот. То есть они прям идейно заряжены, и в плен у нас брали с моего подразделения. Вот. Ну и еще рядом с нами наемники стояли. Там целая лесополоса наемников была. Вот. То ли немцы, то ли кто-то, так и не определили. Bom, ao lado da gente estava localizado o batalhão Kraken e também muitos mercenários, provavelmente alemães, não sabemos, não conseguimos identificar bem quem eram, e enfim, estes e também muitos nossos bom, muitos não, mas algumas pessoas do meu regimento foram captados por esses mercenários. Então, bom, tivemos contato assim. Perfeito. Obrigado. Queria saber dele se o setor de Kupiansk é um dos mais difíceis para o combate no perímetro operacional, dentre outros setores do фронте. Можно ли сказать, что сектор Купянска, где вы долгое время, можно ли его назвать таким одним из самых сложных в периметре военных действий? Ну, на самом деле сложный вопрос, но я бы скорее не думаю, что он самый сложный. Вот, как бы есть намного жестче, так сказать, горнило на протяжении, так сказать, боевого столкновения. Какое-то время вот именно Саватово-Купянское направление, там фронт статичный был. Нас что-то там пытались наваливать, но фронт стоял и стоял, а вот на других направлениях было прям тяжело-тяжело. Сейчас просто мы чуть активизировались, вот, и все равно продвижение на этом участке идет сложное, потому что там у них еще резервов много, крупные укрепрайоны, вот, и они как бы не хотят отступать. Вот. Ну и за счет резервов особо фронт и не сыпется. Вот. Но это определенный сложный участок. Там один населенный пункт могли там и годами брать. То есть там прям какие-то идейные сидят. Вот. У нас даже какой-то там пулеметчик сидел на этой полке, я не знаю, он там, наверное, в одну калитку это все защищал, никак его оттуда выбить не могли. Ну да, это тяжело. Да я думаю, везде тяжело, и везде плюс-минус одни и те же проблемы, одни и те же ужасы. Ну, поэтому я бы что-то особо не выделял бы. Ну, по крайней мере, где я был. Да, тяжело, но я думаю, что, например, тот же Бахмут, наверное, намного тяжелее был. Вот. Bom, é uma pergunta difícil, mas eu não diria que Kupiansk podemos chamar uma zona mais difícil no perímetro da batalha, porque, enfim, eu acho que, bom, Bakhmut, por exemplo, deveria ser bem mais grave. Bom, porque na região de Kupiansk estamos avançando muito lentamente. Acho que nessa região de Kupiansk, os nossos inimigos são mesmo daquela categoria de fascistas convictos. Então, eles podem combater, como disse, até a última bala. Então, por exemplo, tivemos um metralhador que estava numa das aldeias e combatia mesmo até a última bala. Então, lá na região de Kupiansk avançávamos muito lento e cada aldeia, bom, uma aldeia poderíamos tentar tomar durante anos, porque mesmo é uma região
como categoria de inimigo bastante complicada. Mas eu não diria que, apesar disso, não posso dizer que é uma região mais complicada. Sim, estamos avançando lento, porque o inimigo tem lá muitas reservas, é uma região com muito fortalecimento, mas, mesmo assim, eu acho que tem regiões mais complicadas. Vamos fazer a próxima aqui, tá, Rodolfo? Claro, por favor. Tá. Doutora Bárbara, queria que a senhora perguntasse para ele se ele pode descrever como é que é um dia típico na frente de batalha. Um dia típico, o que você faz de um dia normal na frente de batalha? Quer dizer, num dia que tem uma movimentação, que a gente sabe que há dias tediosos, né? И такой вопрос. Можете описать такой типичный день там на фронте? То есть понятно, что мы все-таки хотели бы спросить именно про день, когда есть какое-то движение. То есть понятно, что есть дни без движения. Но вот типичный день, когда что-то происходит, как это выглядит? Ну, я могу сказать просто про летние события, когда вот мы немного в пекло попали, соответственно, где я ранение получил. Вот. Ну, я там выполнял, получается, опять обязанности медика. Вот. У меня была эвакуационная команда. Ну, как команда? Один человек свободный был, вот он со мной работал. Ну и как с утра просыпаешься, где-то там в 5, может, в 6 утра. Вот. Если раненых нету, ну, как бы все тихо, ночь прошла, то мы начинаем там поднос провизии, воды на вторую линию. Вот. Если есть раненые, то мы просто начинаем работать, ходить, получается, на передний край, помогать вытаскивать раненых, вот, оказывать первую медицинскую помощь, вот, и сопровождать их с последующей эвакуацией. А так, все мои будни там происходили так, что там раз в 3-4 часа у нас всегда были раненые, вот, и я туда-сюда, как сайгак, бегал, эвакуировал. Вот. Когда раненых не было, то я уже как челнок носил, получается, еду и воду на передний край. Вот, потому что народу мало, их не хватает. Вот, и ребята, которые с боевых дежурств с переднего края менялись, они как бы на второй линии отдыхали. Вот, и не хотелось их как-то привлекать к еще более работе. Вот, поэтому я заявил желание, что я могу и еду с водой подносить помимо моих обязанностей в эвакуации. То есть это была ваша личная инициатива? Ну да, ну я хотел свой максимум предложить, потому что меня сняли с закрепов, вот, потому что я медик, а закрепы это очень сложно, там вся ситуация сложная, мы за месяц потеряли убитыми и ранеными там, до 50% подразделения. То есть у меня там в взводе, ну, может, человека 9 осталось. Это очень мало. Поэтому народу не хватало, и нам надо было как-то сплотиться, и каждый делал то, что он мог. Только так мы и выжили там. Bom, o que eu posso dizer? Bom, tem dias especiais, por exemplo, aquele período quando eu fui ferido. Isso foi um verdadeiro inferno. Mas falando do dia, assim, da rotina, é assim, geralmente acordamos às 5, às 6 da madrugada e começamos a trabalhar, porque se a noite foi tranquila e começamos a abastecer a primeira linha da frente com água e comida. A propósito, bom, foi o meu próprio desejo, foi a minha iniciativa, porque ninguém me mandou fazer isso. Eu sou médico e então a minha função principal é ajudar os feridos e organizar a evacuação. Mas, quando não há feridos, eu, por minha própria iniciativa, levo comida e água para a primeira linha
Porque aí tem uma troca de pessoal, quer dizer, o pessoal que ficou na primeira linha, depois de algumas horas, volta na segunda linha para descansar um pouco, para poder descansar. E como, bom, eles que saíram da primeira linha, eu queria que eles descansassem, e eu resolvi que quando não havia feridos, eu ia fazer realizar essa função também de abastecimento, porque na realidade tivemos cerca de 50% do nosso pessoal, do meu pelotão, foram feridos e sobrou muito pouca gente. E, enfim, para conseguir fazer a nossa função, deveríamos fazer tudo ao máximo. Então, eu resolvi que eu vou fazer isso também, porque é mesmo por falta da gente, por falta das pessoas. E então, geralmente, se a noite foi tranquila, começo a trazer água e comida, depois aparecem feridos e eu com a minha equipe, bom, equipe é uma grande palavra, porque na realidade tem uma pessoa só comigo, somos a equipe de evacuação, nós vamos para a primeira linha para levar os feridos, para depois organizar a evacuação, bom, e assim continua, ou feridos ou água e comida. Perfeito, obrigado. Vai lá, Rodolfo. Muito obrigado. Eu queria saber a opinião dele se os combates nas áreas mais densamente arborizadas são mais difíceis para garantir o controle do террeno. А вот что говорит ваш опыт о боевых действиях в лесополосе с плотными посадками? Влияет ли это как-то всерьез на способность удержать какие-то позиции? Ну, я скажу так, плотные посадки это очень круто, но они за 2 дня просто уничтожаются, и все. Там, ну, то есть вот как вот я сходил на передний край, передал еду, воду, ушел. Например, через день я опять иду туда нести еду и воду, а ландшафт полностью поменялся. То есть там все выжигается, там сжигают посадки, прям квадратами. Бывает, танк наш проедет, его подобьет, он начинает взрываться, боеприпасы взрываются, и он сжигает еще один квадрат, и это все просто становится открыткой. Вот. То есть большие там лесные массивы там на второй линии, туда постоянно танк работает, он своим снарядом там толстенные деревья просто сносит. И это просто все падает, как вот лесоповалом, появляются опять открытки и так далее. Понятное дело, что чем больше зелени, тем сложнее дроном тебя увидеть. Ну, если они без искусственного интеллекта. Потому что с искусственным интеллектом они как раз-таки все равно тебя обнаруживают и так далее. Плюс, когда там FPV ищет кого-то, то в зеленке он тебя никогда в жизни не увидит. У них плохая камера, маленькое разрешение. Если ты просто встанешь и не будешь шевелиться, то он пролетит мимо, и он тебя не заметит вообще никогда. А вот наоборот, когда ты начинаешь шевелиться, то вот эти вот пиксели, они начинают меняться у него на экране. И он как раз видит, что там движение. Поэтому его это движение заинтересует, и он начнет кружить, пока не найдет тебя. Вот. Ну и, соответственно, нельзя вверх смотреть, потому что белые глазные яблоки, они очень хорошо, как белые пиксели, видно на экране. Вот. А так, ну, конечно, посадка, целая посадка с хорошими деревьями, она спасает, но 2-3 дня и целой посадки не будет. Ну, то есть помимо того, что война – это ад для людей, это еще получается ад для природы. Да, там просто выжженная земля. Там запах вот горелых листьев, древесины, запах смерти, глина, вот это вот... А если еще ветра нет, то вот эта вот чахлость.
Ну и получается, и животных там особо нету. То есть птиц, например, там уже нету. Каких-то даже мелких зверьков тоже нету. То есть они уже там где-то с второй линии начинаются. Вот, а на передке там ничего нету. Bom, falando verdade, nas zonas com floresta densa, a floresta pode salvar na situação quando te atacam drones sem inteligência artificial. Drones com inteligência artificial, mesmo na zona florestal, conseguem identificar o ser humano. Mas, se fosse FPV simples, uma floresta densa pode salvar a vida. Mas é importante não mexer e não olhar para cima, porque os olhos ajudam para identificar uma pessoa que fica lá embaixo. Mas se você ficar parado, olhando para baixo, desse jeito o drone FPV é capaz de não identificar. Mas, enfim, sabe, isso ajuda só o primeiro dia. Porque, por exemplo, se existe alguma floresta... Bom, por exemplo, no primeiro dia eu vou atravessando a floresta até a primeira linha da frente, levando água, comida. No dia seguinte, faço a mesma coisa. E a paisagem mudou-se radicalmente. Então, onde estava a floresta, está tudo queimado, árvores queimadas. No ar, sobretudo quando não tem vento, domina esse cheiro de madeira queimada, cheiro podre, cheiro da morte. Naquela zona geralmente não tem nem animais, nem pássaros. Então, além de ser inferno para ser humano, a guerra é também inferno para a natureza. E então é uma terra toda queimada. Então, por onde passam os tanques, onde explodem bombas, fica nada mesmo. Então, no primeiro dia, floresta, no segundo dia, nada, deserto queimado com cheiro forte. Obrigado. Testemunho muito impactante, né, Farinazo? Exatamente. Então, está sendo uma live bastante rica aí. Rodolfo, deixa eu fazer uma Por favor. para você na sequência. Bárbara, eu queria saber dele o seguinte, dada a experiência dele como médico militar, como é que ele enxerga a cadeia de evacuação dos ucranianos? Ou seja, como é que os ucranianos estão lidando com os feridos deles? O que ele acha do serviço de evacuação, do serviço médico dos ucranianos, do serviço de transporte, de tratamento dos feridos e transporte dos feridos ucranianos para a retaguarda ucraniana? Como é que ele vê isso aí? А вот с вашей точки зрения, поскольку вы занимаетесь именно медицинской помощью, вот как вы видите этот процесс, как он устроен у украинской армии? То есть каким образом у них выстроена цепочка эвакуации в тыл? С вашей точки зрения, как это работает? И вот если даже сравнить с нашими цепочками эвакуации. Ну, я думаю, не думаю, даже знаю. То есть я видел, как с дрона, с нашего дрона разведывательного, как они эвакуировали. Все то же самое. Быстро обработали и сразу на эвакуацию несут. А там уже на пикапе, там еще на каком-то транспорте сразу же раненого увозят. Вот. Ну а дальше я уже не знаю. Но все то же самое. Bom, eu sei isso, porque eu vi com os meus próprios olhos, com o drone de reconhecimento, como se faz a evacuação no exército ucraniano, e posso dizer que é a mesma coisa que fazemos nós. Então, uma ajuda básica lá na linha da frente, e depois logo evacuação, e, bom, já com algum transporte, seja carro, seja qualquer outro transporte, mas quanto mais rápido. O que acontece depois, não sei. Mas a rapidez de evacuação dos feridos da zona da batalha é igualmente rápida como aquela nossa. Perfeito. Ну, то есть с точки зрения медицины там все идентично, то есть нет никаких отличий. То есть если получается эвакуировать, солдата эвакуируют. Не получается, он вытекает, умирает. То есть если он не вытекает, он ждет
если ему повезет, его опять эвакуируют. То есть это что с нашей стороны, что с их стороны. Ну, как бы здесь никак это особо улучшить и нельзя, потому что за счет засилия дронов любой даже бронетранспортер, который подъезжает, он подъезжает на свой страх и риск. То есть он подъедет, ему там FPV влетит, и все, и он уже никуда не уедет. И также это у нас. Просто здесь особо, на самом деле, нечего добавить, потому что это, наверное, вот с медицинской точки зрения особо это у нас ничего и не менялось. Там, максимум, может быть, у нас каких-то там знающих медиков уже на вторую линию непосредственно подгонят. Они сделают там типа полевого госпиталя, и, соответственно, когда эвакуации долго нету, они там сидят и стабилизируют. Вот. Насчет того, что если это у оппонентов, ну, скорее всего, тоже есть. Ну, как бы здесь нету что-то такого сверхъестественного, новоэволюционного. То есть это только зависит от руководства и от того, чтобы были специалисты вот, по медицинской части. Bom, eu posso dizer que nessa área de atuação tem muito pouca coisa para aperfeiçoar. Porque, enfim, a vida do ferido depende só de rapidez de evacuação, quanto mais rápido. E o problema é que os carros blindados que estão evacuando os feridos, tanto do nosso lado como do lado ucraniano, eu posso dizer que é organizado de mesma forma, porque não tem como inventar algo completamente inovador. Enfim, o objetivo principal é evacuar quanto mais rápido. Nem sempre é possível, porque drones estão por todos os lados, nem carros blindados estão garantidos contra drones. E, enfim, se você não consegue evacuar um soldado rapidamente, ele morre, é simples. E o máximo que se pode organizar, o que fazemos nós, e eu não sei, mas posso supor que os ucranianos também devem fazer a mesma coisa, é possibilidade de organizar na segunda linha uma espécie de hospital de campo, já com os médicos especialistas, para que eles possam já realizar alguns procedimentos mais sérios, enquanto o soldado ferido aguarda a evacuação. Mas é o máximo que se pode fazer, quer dizer, na própria técnica de paramedicina militar, não tem como aperfeiçoar muita coisa. Funciona assim, eu acho que funciona assim entre nós, entre ucranianos também. Obrigado. Obrigado, excelente análise sobre medicina tática de combate, tema, né, que valorizamos muito nos nossos estudos. Queria uma opinião dele, uma análise dele, se as condições climáticas influenciam na dinâmica dos combates. Se ele pode nos dar um exemplo disso. Bem, a Bárbara acho que teve algum problema. Podemos, né, rapidamente só fazer alguns comentários até agora, que, né, Farinazo, nosso combatente Procent está trazendo questões técnicas muito importantes para analisar a dinâmica, né, dos combates na guerra na Ucrânia, muita coisa que nós já tínhamos analisado, mas acaba sendo um documento de análise técnica desse conflito. Então, sobre a importância dos drones, a medicina tática de combate, a questão que aquilo a gente já falava, dos combates no âmbito dos cinturões florestais, não à toa que nas operações de desembarque, cinturões florestais são tão utilizados, a dificuldade de sobrevivência, né, nesse conflito. Então, algo realmente muito forte, né? Não, realmente, Rodolfo, eu acho que para a nossa audiência está sendo muito importante essa entrevista aqui, porque o pessoal está vendo aspectos aí que eles não tinham imaginado aí, né, do campo de batalha, a complexidade, a letalidade dos drones, né, e como já vários combatentes que nós entrevistamos, você e eu, a gente observou uma coisa, né, que houve uma evolução brutal dos drones, principalmente nos últimos 18 meses de guerra, né, a gente vê que teve uma evolução técnica, né, tática e de letalidade muito grande dos drones, e a gente, como observadores militares, precisa ficar atento a isso aí para ver quais serão os desdobramentos futuros aí. Não, perfeito. Talvez a doutora Bárbara tenha tido alguma dificuldade. Não, ela está voltando. Sim, ótimo. Desculpem, eu tive problema com o telefone.
Bom, e então A pergunta, pergunta foi sobre as condições climáticas, sim? se elas influenciam nos combates. И насколько, с вашей точки зрения, погодные условия влияют на боевые действия? Ну, раньше там в какой-то степени они влияли, особенно там холодная погода, дожди, они препятствовали большому засилию дронов, получается, у них. То есть у них аккумуляторы быстрее разряжались, там сильный ветер постоянно их туда-сюда, получается, перемещал, и то есть трудно было попасть по пехоте снизу. Вот, так, ну, конечно, плохая погода, это, если там какая-то распутица, то это нарушение логистических цепочек, это сложнее уже за провизией, за водой ходить. Это, в принципе, там тяжелее от дронов уворачиваться, потому что в этой грязи ты сам подскальзываешься. Плюс холодно, грязно, уставший, то есть это все накапливается. Вот. Но я думаю, именно сейчас дроны все лучше противостоят, например, погодным условиям. Вот. То, ну, скорее там она помогает против какой-то там техники и обычной пехоты. Вот. Bom, eu posso dizer que antes, por exemplo, sim, as condições climáticas, tais como frio, chuva ou vento, era um obstáculo para drones, porque dessa maneira a bateria deles descarregava mais rápido, vento e chuva não permitiam drones detectarem ser humano tão facilmente. Agora já não é assim, e posso dizer que sim, condições climáticas, quando tem chuva, frio e muita lama no chão, isso é muito escorregadio e sim, impede esconder-se dos drones, é bastante... É difícil, assim, quando, por exemplo, no final de outono, assim é difícil, mas enfim... posso dizer, isso impacta também as cadeias de abastecimento, de logística. Bom, é inevitável, enfim. Então, vou fazer a próxima aqui. Tá. Doutora Bárbara, eu queria saber dele, porque essa guerra a gente nota o seguinte, foi uma guerra de tenentes e sargentos, né? Uma guerra assim de pequenas frações tiveram uma importância muito grande, principalmente nos combates em localidade. Queria saber como é que ele vê as lideranças ucranianas, tenentes и sargentos principalmente. Говорят, что это война лейтенантов и сержантов, то есть это война маленькими группами ведется, и очень много зависит от лидеров вот такого уровня, сержантов и лейтенантов. Как вы оцениваете вот этот вот средний командный состав у украинской армии? Ну, на самом деле про это я ничего не могу сказать, потому что, ну, просто даже информации нету. Ну, понятно. Ну да, они там они малыми группами там атакуют, но я не знаю, кто их ведет, может, их там никто не ведет, и, честно. То есть с нашей стороны я могу сказать, что да, типа вот средний там сержантский состав, там те же руководители там на направлении и так далее, от них это очень сильно зависит, так же, как и от рядовых солдат, у которых, так сказать, мотивация в зоне СВО правильно идет. Вот, тоже от этого очень зависит. Плюс есть же там мясные генералы, а есть наоборот хорошие мужики, которые ценят там личный состав. Вот это, ну, я считаю, что зависит и от простых, и от высокопоставленных, и от средних. Короче, должны все быть хорошими, нормальными, и тогда все будет как по маслу идти. С minimальными потерями, но это какая-то utopia, скорее всего. Bom, quanto aos ucranianos, não sei, não posso responder essa pergunta porque não conheço esse lado. Quer dizer, eu concordo que eles combatem em grupos pequenos, mas quem são os seus líderes, eu não sei.
se existem mesmo os líderes específicos desses grupos. Quanto a nós, sim, é muito importante essa camada média, sargentos, tenentes, mas na realidade todos têm importância, tanto os sargentos e tenentes como os praças, que devem ter motivação boa, e os generais também, porque do general depende muita coisa. Então eu posso dizer que depende de todos, que todos têm essa responsabilidade para o sucesso. Só que, claro que é uma situação meio utópica. Perfeito. Perfeito. Bom, estando, no final da nossa entrevista, queria que ele deixasse uma mensagem final para os brasileiros, desde já agradecendo imensamente a ele pela disponibilidade, dizendo que ficamos felizes que ele tenha sobrevivido a uma guerra tão de alta intensidade, e seria importante para todos os brasileiros que irão assistir essa entrevista, estão assistindo, uma mensagem dele para nós, e para também não só brasileiros, né, Farinazo? Portugueses, pessoas de Angola, Moçambique, Cabo Verde, que nos acompanham. Toda a nossa comunidade. Exatamente. Денис, мы еще раз хотим вас поблагодарить, и еще поблагодарить за то, что вы выжили. Это очень важно, и мы понимаем, что такое выжить в таком конфликте. И, возможно, вы хотите сейчас какое-то послание передать, что-то сказать особенное нашей аудитории, которая достаточно широкая. То есть это не только бразильцы, это, в общем, все наше португалоязычное сообщество. Наш канал смотрит и в Португалии, и в португалоязычной Африке, в Анголе, Мозамбике, Кабо-Верде. То есть это очень большой такой срез, это много людей, это разные люди. Хотите ли вы им сказать что-то вот от себя, какое-то послание им передать? Ну да, конечно, что-то надо передать. На самом деле это тяжело, какие-то мысли излагать на такую широкую публику, причем она разносторонняя. Вот. Ну, хочу поблагодарить, что смотрите нас, вот, что пользуетесь критическим мышлением и пытаетесь разбираться в таких сложных геополитических конфликтах, вот, потому что правда дается тяжело. Вот. Ну, надеюсь, когда-нибудь это все уже закончится, и во всем мире воцарит мир. Вот, и уже будем, как люди, двигаться вместе и покорять какие-нибудь, наверное, научные вершины, и будем лучше там соревноваться, чем в военном деле. Вот. Ну, я надеюсь, может, когда меня там уволят, получится у меня и Бразилию посетить, потому что я бы с удовольствием съездил бы и посмотрел. Вот. Bom, é difícil formular as ideias para um público tão amplo, mas, antes de tudo, eu queria agradecer a todos vocês por assistirem, por terem pensamento crítico e por tentarem procurar a verdade, porque buscar a verdade é difícil. Então, queria agradecer por vocês tentarem fazer isso. E, bom, eu espero que isso tudo, essa guerra, acabe num certo momento e vamos depois, todos juntos, avançar, já conquistar já as vitórias na área de ciência, porque é melhor competir na área de ciência do que na área militar. E provavelmente, eu espero pelo menos, que quando eu ficar desmobilizado, eu consigo finalmente visitar o Brasil com muito prazer. Vai ser bem-vindo. Vai ser bem-vindo. Мы вас очень ждем. Мы вас очень ждем, мы хотим вас накормить фейжоадой. Я не знаю, что это такое. Ele não sabe o que é feijoada. A delícia. A delícia. Você sabe o que é, né, Bárbara? Explica para ele depois. Eu sei. Para mim é muito pesado. Maravilhoso, maravilhoso. Eu não aguento, na realidade. Eu acho que feijoada é um prato para clima muito frio. Eu não sei como vocês conseguem, com o calor de vocês, comer feijoada. Quanto mais quente, melhor, né, Rodolfo?
Sem dúvida. Caipirinha, limão. Sem dúvida. Bom, então, Muito obrigado. Agradeço imensamente ao Procent. Muito obrigado, doutora Bárbara. Faridazo, suas últimas palavras de encerramento. Você que é o nosso grande guia. Só te agradecer, Rodolfo, como sempre se organizou, fora de série. Doutora Bárbara, eu queria que a senhora transmitisse para ele que o doutor Rodolfo Laterza é um dos maiores analistas militares do Brasil, e ele falasse isso para o público russo. Tá? Então eu quero agradecer. A senhora, como sempre, nos ajudando aqui, tá? Já virou o concurso do Arte da Guerra aqui, já tem o fã-clube, tá? Agradecer a ele ao trabalho que ele fez aí pelos seus compatriotas, tá? Desejo boa recuperação, espero, eu sei como é que é, eu tenho algumas sequelas do serviço ativo aí, coisa leve, mas coisa que incomoda na terceira idade, né? Então eu peço para ele que ele cuide da saúde, mas eu queria fundamentalmente que a senhora dissesse isso, que ele foi entrevistado hoje, né? Peraí, aqui na câmera é complicado, tem que apontar isso, por um dos maiores analistas militares do Brasil, que é o Rodolfo Laterza. Obrигado. Да, и, Денис, вот еще командант Фаринадзе хочет вам передать такую мысль. В первую очередь, берегите себя, потому что действительно эти последствия ранения, они чувствуются именно вот туда ближе, вот после 50. Вот действительно они начинают чувствоваться, поэтому берегите себя. Мы вам желаем скорейшего выздоровления полного. И благодарны за это интервью, а интервьюировал вас Рудольф Латерза, который считается одним из самых серьезных геополитических аналитиков в Бразилии, поэтому, и, конечно, это интервью имеет очень большую важность. Спасибо большое, что пригласили. Я очень рад поучаствовать в этом проекте. Вот. Надеюсь, принес какие-то ясности и интересные моменты через призму своего опыта nахождения там. Bom, eu, por minha parte, agradeço muito por me terem convidado, porque para mim é muito interessante participar do projeto assim, e eu espero que tenha dito algo novo e interessante para vocês, para o público. Excelente. Bom, все, замечательно. Bom, então... Muito obrigado. Agradecemos. E a vocês que irão assistir essa entrevista, desde já aqui honrado pelos elogios do nosso comandante, a qual recebo com muita humildade, não deixem de assistir e compartilhar a nossa entrevista. Muito obrigado, comandante. Пока-пока. Хорошо. До свидания. До свидания. До свидания. Bom, saímos, sim?